От поддержания чистоты на кухне зависит и уют в доме, и ваше здоровье. Что же делать, когда уборка проблемных зон в этой части жилища воспринимается как каторга? Это я про зону под холодильником. Все, я вызываю вас на дуэль, сударь. Думаете, при чем тут шампур? Это не только атрибут для посиделок и отличное средство обороны. Шампур может победить грязь. Сейчас покажу как. Смочите губку в растворе на основе моющего средства, проткните ее шампуром и вперед навстречу труднодоступным местам. А как вы моете под холодильником? Пишите в комментариях.